Всем привет! С вами Илья Лахай и Даня. И сегодня мы играем в FIFA 12. Карьера за Челси. У нас матч с Портеном. И мы начинаем. Э -э -э -э. Ну, начнем. Ладно, начинаем. У нас Хуан Мата, Мата, Мата. Гоу. Это Петр Чех. Вот это Петр Чех. мы начнем. Пакба, пакба, пакба себе на спокухе. На спокухе. Посмотрите, он там забегающего рамирится. И еще, еще, а не еще. Ну, не знаю, как это все будет. Но скоро выйдет ванап за Дидье Драгба. Он мне вот это Алла не поразил в последних матчах. Ну что я творю, мать ну что я творю? Сейчас могу сам себе гол привести. Если бы не Терри. <звы> Ох, посмотрите. Ох, я бы вас все же Вот так. Вот так вот. Ой, я как будто зараз там сам на матче бегаю, так подею, блин. Давай, Иванович, давай, давай. Э -э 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 -э. Гол. Не, не голь. Это больше какой-то рекошет. Тут даже на рекошет мало похоже. Да, Даня? Рамире, да. Микель, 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 Микель. Кто-то -то той фланг вообще, как будто его там нету. Давайте на этим флангом начнем атаку. Может быть. Я, кстати, рекламирую канал Даня Месси. Вы на нем найдете видео по Майнкрафту, по Фифа и всякая тема. И как, как штанга. Скоро мне придется выпускать ролики по Иля, Иляш, Иля, Иляштанкплей. Ну, может и будет это ролик. Но я не знаю, это... Сколько штанг было за последнее время у всех таких, виферов, это просто не пересчитать. В штангах что было перекладено больше. Потому что все... И мы заразу просто забыть О -о. И за одного, давай. Да. да. Это за нас 0-0, это слабо якость, Это заявка, вообще не заявка. Угу. Ну и мы продолжаем. А что же да. ж еще делать? Зараз мы маем забыть гол. Если я не помиляюсь. Хорошо. Отлично. Отлично. Да, и мы зараз ведем мяч, в принципе. Мы владение мячом делаем себе. Да. В принципе, зараз мы маем забыть, я так думаю. Давай, Погба! Гол, давай! Что? -то? Як? Як это сталося? А? Я не понимаю. О, вот это... Э! <служдая> Что? Как там? Чисто мяч сыграл. <служдая> Чисто все было. Мы зарымаем, все-таки забыть. Посудим, посудим фасуем. Я помню, когда был легенда Пагба. Сейчас как и сейчас Матта бежит, бежит. И, не, забивает и, гол. И не забываем. Но у нас еще да. есть угловой. Да, угловый. Который мы можем использовать в бутикой момент на вес там на Фернандо. Фернандо. И, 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 <гол>, и, и, и гол. Ну, посмотрите как, как б... выходил э, Дидье Драгбалов. Выходил на просто один на один и не забывал. А зараз будет интересная позиция, чтобы забить. Да. И это был гол. Это жесть. Гол, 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 гол. Монгол. Монгольская. Давайте сразу втор... І, і... Ні, ми не ведемо м'яч, але зараз по любасу будемо вести. І... Ні. І нам зараз просто не можуть забити гола. Не заб'ють, по любасу не заб'ють. І да, нам так і не забили гола, як Ще, я і предсказував. Не, не кінець атаки. Ще кутовий, кутовий удар, який може ісполнити. Я знаю, що реал... Ні, все-таки ні. Ех. Еще один уголок. Як, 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 сто раз як. Спокойно. Что это было? Спокойно. Хасе, что это было? Спокойно. Все, забывай. Фернандо, делай. Спокойно. И что это вообще было? Что? Что? абсент. Який апсайд. Судью подкупили. суддю Судью на мыло. Дай на мыло. Дай систоп, очки. Судью на мыло. Судью на мыло. Судью на фото. <свят> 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 как это? Один... А тут не было апсайда. Случайно. И... И... и. Все, первый и... тайм. И... Пар... і ще перший тайм закінчилося. І другий тайм починаємо. Да, і починаємо другий тайм. Починаємо з того, що ми вже вед... Ні, ми ще не ведемо м'яч. І тепер ми ведемо м'яч. Ні, нема опсайда. Як? Як опсайд? Якого фіга суддю підкопили? Он, блин, что за фигня? Який судья? А якого фига? Зато якого фига? Будем пытаться забывать чисто. А тут не было ни якого и, конечно же, драгба. Когда есть обсайд, драгба всегда цепляется за мяч. Вот что называется нападение. А когда нет обсайда, посмотрите, нет обсайда. Погба неужели достал мячика? И, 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 Нет, не Я думаю, он уже был одет. А, блин. Это что за фигня? Что это было за фигня, капец? назад еще. Бет, давайте. 에, под... Эй, драк не может забить, сейчас Питер Чех будет бить. Ага. <звук> <звук> и Вратарь думал забьет. Давай его на мата на тебя и и. и На тебя Надежда! Их Нет. И да, нет, тики на хол, тики на хол, тики на хол, тики на хол. Спины наш вратарь. Як. Запинался? Пенальти. Я... Автограф. Капец. Я... Давайте я... паговый. Если мы проиграем, я не знаю, я ну просто я... пишите в комментариях, что мне сделать. А... Ну я как ничья, мы будем выиграть, вы забывай забывали гол. Да не так-то просто так и... Да телепортируйся. Да я кого, биса? Я обсайд суддя. Суддя, ну, ти... суддя! Якщо ти, з, е, ти хочеш скрити, що ти підкуплений, то краще не скривай. По я... це і так уже видно. Це вже 10 разів було видно, а може й два. Нема обсайду суддя. Якщо ти скажеш, що тут є обсайд, то тут все чисто. Давай, гуанма. Як, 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 як. Ну, еще через 20 минут. У я кого биса и Сига и, и дриса. Давай, давай, давай. И... и брухулька, и дурулька. Хорошо, давай, головой. И дурульки. Он, конечно же, не самый головастик в нашей команде.

На скорости И мы вода обзора, принципы. Гол! Гол! Гол, гол, гол! Мата! Гол! Гол, гол! Я знаю, что он мата это нереальный Гол, гол! Кстати, может еще выйдет, точно выйдет ролики по Майнкрафту. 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 Да. Ба. Да. Не по Мінікрафту, а по Майнкрафт. Май Гонма, і, І-і-і-і-і. Да, Майкнул. Мінус три. Мінус шість його. Я бачу, 85-та минута зараз. так і щось сталося, бо я не бачив, що там сталося. Ну там щось сталося. так бачу. І-і-і-и-и давай, і, і давай, давай, давай. Та що це за фігня підкуплений суддя? Не, суддя нічого нормально не робив. Ми просто грали. Далі все одно. Вон мати вже просто вийдувся. І давай, Даня, веди м'яч, бо ворот. Ну, та якого біса? Сьогодні щось треба побі... Все, є! Є! Все-таки ми зробили... Е, а це этот... що, вже кінець матча? Так, да, все-таки ми зробили камбек. Ого, а ви що, матч веду? І зараз... І зараз гон мата, звісно, вже... І герой матча. Зараз спробуємо... Гон е, мата станеться лучшим ігроком матча. Да. Так, берем трансферы. И сейчас э, покупка игрока. Напад. Берем кого-то такого купить. Можно Карлоса Тепеса взять? Можно. Можно Луиса Суареса взять? Давай, давай, давай. Давайте, давайте возьмем... Давай. Я, пожалуй, давай, возьму давай, Марио Балатели. Давай, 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 купляй. Измем его за сумму.

ну что ты за фильм? Ня, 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 Давай уже выстрижку, купляй, ку -ку купляй. Давай уже выстрижку, купляй, ку Сначала подождите. Не знаю, можно взять, можно взять, Кевин, не, можно взять. Слышь, нет, Можно взять ланга, нет. Короче, нужно где-то вверх искать. Можно аде взять. Аде пожалуй. А, в аренде. Извиняюсь. Он в аренде. Я им в этого. Сейчас посмотрим, сколько он стоит. Двадцать. А выстрелим его за такую. Агер Хернандес. Хернандес. Хер. Давайте. Что... Ой, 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 це що вже за фігня, так довго ждать, Уже аж треба вже 14 минута. Це що? Відео. Це приблизно саме довге відео з FIFA наших. Трансфери, спортивний школьний календар, статистика. Ну все, мы ну, будем вот прощаться. С вами был Иля Лахайданя. Ставьте пальцы вверх. <свят> ставьте лучи пальчики. Подписывайтесь на канал. С вами. Пишите в комментариях. Протокол нам играть? Не, не, на протокол нам играть. Ну, пишите в комментариях, короче, что, что там еще. Да. С вами был Иля Лахайданя. Всем пока.